Так, слушаем мотор. Говорят, на холодную не стучит, но на горячую перекладка большая. Вот второй, третий цилиндр. Так, чуть-чуть нажимаем на газ, Алексей. Отпускаем. Еще газуем. Еще побольше. Ну вот на данный момент работает хорошо. Вот прямо хорошо работает. Серьезно. Вот. Нет, ну блин, но, конечно, перебранный тише работает и все. Слышно? Лишние звуки есть. Ну, по трассе проехали сейчас. Остынет, застучит. Ага. Я сейчас сравниваю с теми машинами, которые приезжают, совсем вот стучат. Да. Да. Это фактически, ну правда? Ну вот как вот я его взял, вот он вот в одной паре. Все понял. Ладно, я все расскажу сам тогда. Все вот. Я не знаю, мне не нравится. Ну понятно. Ну короче, они живут своей жизнью, эти моторы. Они то громче Нет. стучат, то тише стучат. Дело в том, что эта сборка еще не советская. Не калининградская, Да. корейская. Это не корейская, это где их собирали? Калининград. Нет, А, Словакия. во, словацкая сборка. Русский винт, а калининградский. Ну да. Ну, не для два продажи. вида. Ну да, два вина. Один русский, я другой не знаю. корейский. Я- Словацкий, то есть. Я не знаю. Да. Масло Токояма 5В40. Заливали 5,50. Пробег 194 тысячи. Так, это регистратор запищал. Состояние, ну, обычное состояние. Руль еще, смотрю, даже родной. Может быть, по гарантии менял первый владелец, но руль в хорошем состоянии. Комплектация премиум во всей красе. Раз, два, три. Так, приехал автомобиль. Здравствуйте всем. Еще раз. Здравствуйте всем. Приехал автомобиль с города Серпухов. Это 100 километров от Москвы. Владелец Алексей. Вот. Приехали с супругой. Сейчас поедут обратно на автомобиле. Двигатель G4 KD. Комплектация люкс. Комплектация премиум. 2012 год. 194 тысячи пробег. Машина грязная, вот мы уж загнали его, он приехал прямо с дороги, просился, давайте помою, но уже некогда. Мы сейчас разбирать будем, время некогда уже. Просто с дороги едет человек, погода такая плохая. Так, дальше. Состояние нормальное, то есть с 2012 года. Второй владелец. Сейчас, ну что, поехали? Все? Поехал? Нет? Так, два владельца, куплена машина в 2020 году. Первый владелец наездил 120 тысяч, и теперь вот при Алексей наездили 70 тысяч, 74 тысячи. Масло мы льем, я уже тут вставил. Еще раз, какое масло, Алексей? Токояма. 5В40. Вот, заливал и 50-ку, задиры не заросли, как говорит. Вот. А 50-ку мобил, да? Мобил? Угу. Ну, когда она хорошая была, Ага, все. я знал, что она точно хорошая. Все, когда она хорошая была, заливали. Вот, работает лучше, мягче, но задиры не зарастают. Вот, к удивлению. В принципе, Сань, здорово. Все. Ром, здорово. Ага. Так, что еще-то? Масло-то жрет, Алексей? Масло жрет? Нет. Не жрет. Масло не жрет. В принципе, все. Что еще-то можно сказать? Стучит со дня покупки. В 2020 году покупали на 120 тысячах. Машина стучала. Но Алексей еще не знал, всю жизнь на японцах проездил. Он еще не знал, что это такое. Подумал, что починит по-быстрому цепь или еще-то что-то подумал. Ну вот 4 года ездит, стучит. Вот сейчас приехал, машинка дизелит, но прямо так, чтобы сильно стучать, она не стучит. Вот. Перекладка есть небольшая, ну, были у нас машины и похуже, были и получше. Ну что, мы начинаем разбирать, все как обычно, то есть разбираем сверху, разбираем снизу, на стол выгружаем мотор, вот на этот подкатываем, вот, разбираем мотор на столе, дефектуем его, и снимаем бампер, моем радиаторы. В принципе, все. С собой Алексей привез запчасти, пару роликов, подшипники какие-то тут, и еще ремень привез приводной.
В принципе, все. Алексея мы сейчас отправляем домой и начинаем разбирать. Алексей сказал, что тут сделана у него обработка антикоррозийная. Но вот тут пузыри есть, вот так вот чуть-чуть ноготком делаешь, оттуда вода вытекает, и рыжина видна. То есть сквозь антикоррозийную обработку все равно лезет. Лопнута пружина. Куска нету. Уже улетел кусок. По подвеске все хорошо, говорит. Ну вот так вот хорошо. Ну что, кусок улетел, греметь нечему, Сань. Ездит и ездит. Не мешает. Не мешает. Саш, посвети, ты посмотрел? Потянет? Катализатор хороший. Мотор вытащили. Саш сейчас подрамник колес ставит, прибирается в подкапотном пространстве. Так, тяжело идет. Все ржавенькое, такое ощущение, что стояло. Все болтики, все крепления, все хомутики ржавые. Такое ощущение, что машина дольше стоит, чем ездит. Вот, катализатор нормальный. Так, здесь нужно обслужить будет стартер-генератор. Вот ролики все привезли. Муфта, да, муфта нормальная, помпа. Неизвестно, Саня проверит. В общем, как-то так. Идет, разбиралась, очень тяжело. Все прикипело, все ржавенькое. В общем, кое-как разобрали. Москва дает о себе знать. Сверху не так все и плохо пока. Под плитой, под передней тоже не так все и плохо. Пока. Фазики смотрел? Да. Цепь что? Под замену все? Под замену цепь, да. Фазики нормальные. Здесь все помыто, подкапотка помыта, радиатор помыт. Радиатор основной помыт, вентилятор помыт. Приржавело, конечно, все болты ржавые, вот они. Каждый будем смазывать при сборке нигрольчиком, но это хоть как-то помочь этой машине. Как-то так. Собираем бампер и радиаторы. Сняли головку. Даже на первом даже задиры есть. Даже на первом есть задиры, что противоречит Сашиной теории, которую вы шортс выпустили. Давай с этой стороны. Ничего не противоречит. Сюда-то. Исключительно все бывает. 90, сколько ты там процентов назвал? Да, 90, 95, наверное. В случаях не бывает, а потом бывает. Ну-ка, давай сюда. Ага. Вообще он должен был стучать, мотор-то хорошо. Стучать. Но он не стучит, блин. Нет, он стучал. Ну стучит, но слабо совсем. Даже на холодном, мне кажется, сильнее бы он стучал. Но он говорит, на холодно не стучит. Да бред. Она, говорит, разогревается стучит. И мне тоже показалось странным. Ну, как есть что. Так, теперь откручиваем коробку, переворачиваем блок, разбираем его снизу. Здесь тоже все идет своим чередом, все хорошо. Первый цилиндр. Кстати, кольца не залегшие. Интересно. Второй. И тоже кольца маслосъемные не залегшие. Но задиры есть. Че же кольца-то не залегшие, блин? Не знаю. Третий. Вот и не стучит, блин. Не болтается. Наболтался, потом кольца отлегли. Четвертый, да. По трассе где-нибудь газанул хорошенько, да? Да? Че шатуны? Да нормально все так-то. Как колено? Ну, колено ничего, но потом посмотрим повнимательнее еще. Шатунные вкладыши такие, потертые слегка. Ну, новое все равно. Так, и что? А насос нормальный. Насос нормальный, масляный. Все, здесь мы вам все показали. Прощаемся с вами до разборки. Всем пока. Так, начинаем собирать. Всем привет. Значит, блок расточен в ремонтный размер. Плоскости все отфрезерованы, отшлифованы. Колено отполировано. Вкладыши оригинал. Здесь у нас установлены масляные форсунки, да, по умолчанию их ставим уже. Поршни автовелд, кольца автовелд. Расточен блок в ремонтный размер 0,5, естественно. Головка у нас отремонтирована, клапана притерты, маслосъемные кольца заменены, поверхность отшлифована, все помыто, почищено. В принципе, все. Так, сейчас наша задача поменять
Вот, то есть собираем низ, закрываем, потом переворачиваем коробку, прикручиваем вверх, собираем. И, в общем-то, ставим цепь. Дальше пригоняем автомобиль и устанавливаем в автомобиль, когда двигатель полностью собран. Подоспел Александр. Привет, Саша. Привет, привет. Ромчик, здоров. Начали собирать. Я уже в 2 словах сказал, что сделали. Что у нас дополнительно-то здесь будем делать? Полный привод мы восстанавливали, раздатка под замену, Раздатка под замену. чашку дифференциала поменяли в коробке. То есть, вот. Так, что Коробку, еще? то есть ты Стартер-генератор обслужили, массу изготовили, поскольку оригинальная там невменяемых денег стоит. Ничего себе. Ну там по подвеске здесь будет еще. Что-то по мотору-то принципиально другое это делали или все то же самое? Нет, То, принципиально что я вот сказал. Ничего не делали. Ага. В принципе, все, да? Машина-то откуда у нас, не помню? С Ярославля вроде. Нет, по-моему, это, с Подмосковья. если не Все, ошибаюсь. да. Алексей, да, там? Алексей. Может быть. Да. Все, продолжаем, собираем. Ну что, коробка на месте, снизу все прикрутили, датчик на месте уровня. Вот так вот сверху все смотрится. Все затянуто динамометрическими ключами, все по мануалам, все хорошо. Все везде смазано для первого запуска, так что не волнуйтесь, вопросы эти лишние. Мотор почти собран. Сейчас идем за автомобилем на стоянку. Раздаточку воткнули, установленную. Как она хорошо выглядит. Здесь уже все заменено. Также пыльники, все крышечки, все заменено. Мотор полностью собрали. Все ролики новые, помпа старая, муфта старая. Все на месте. За машинкой сходили на стоянку. Вот. И сейчас, короче, поднимаем автомобиль, подготавливаем подкапотное пространство, колеса снимаем, подрамник. Здесь все готовим, провода, подкатываем стол под автомобиль, автомобиль на стол, опускаем, крепим мотор и все в другом по очередности, короче, снизу собираем все, потом сверху собираем, потом жидкости заливаем. Заливаем маслице. Так, это масло у нас пойдет на прогрев, то есть на промывку. Его мы сольем, сейчас прогреем двигатель. Так, масло в раздатку залили. Что там у нас в коробке масла? В коробке масла я не сливал, а потом сказал поменять ему, когда уже. Будем менять, да? Да, сейчас погоняем, я прокачусь и солью. Все, понял. Сейчас поднимет Рома. Запускаем, Рома поднимет. Что-то еле-еле расперделось. Да, раз на раз не приходится. Слушаем мотор. Оп. Сейчас пробочку закручу наконец-то. Слушаем мотор, нюхаем. Тут маленечко залили. Чуть-чуть. Рука дрогнула. Да, рука дрогнула. Мальца тут сейчас испарится все. Тяжело запустился. Фары запотевшие. Но машинка повидавшая виды какая-то вся. Ты дверь видел, нет? Что-то с дверью надо хоть показать. Вот машины. Сквозная коррозия. Это какой год-то? Посмотри, пожалуйста. Пока все вроде нормально. Двенадцатый. Ну и это 13-й вот год. То есть вот это состояние, да, и вот здесь вот, сейчас покажу. Там тоже такая, конечно, ржавенькая она была, Смотрите. но не такая. Блин, она есть эта проблема, но вот прямо вот не до такой степени-то, Сань. А? Не до такой же степени. Проблема-то есть на дверях, но не до такой степени, говорю. Я не знаю, я что-то так, чтобы так вот. Да. Там уж дверь под замену. Поднимаем, смотрим все снизу, слушаем.
Греем мотор. Рома тут разошелся. Ну что, подняли автомобиль. Смотрим снизу. Все хорошо. Колесики крутятся. Двигатель шуршит. Что-то там работает. Надо будет прокатиться, да, Сань? Полный привод посмотреть, да? Да, прокатимся позже. Вот. И потом, если все нормально, масло поменяем. В коробке. Да, в коробке. Ну, да, если что-то будет не так, мы вам покажем обязательно. Если все будет так, что если все будет нормально, то этот момент мы пропустим в видео. Все, так сейчас глушим. Опускаем, глушим, сливаем масло. Сливаем масло, меняем фильтр. Поддон-то страшный какой. Да, поддон страшно. У нас, кстати, был поддон, нужно было поменять. Новый поддон лежит, а ты не поменял. Не воспользовался случаем. Ну ладно, кто увидит и приедет с таким же поддоном, напомните. Да. Поддон недорого. Потому что еще чуть-чуть, и он, конечно, будет с дырками. Ну что, залили, да, масло? Да, сейчас залили. Сейчас дольем. Так, что там, бордаль? Бордаль. Бордаль 5В40 заливаем. Где оно? У тебя давно не показывали бочку. Вот так вот выглядит. На обкаточку его хватит. Антифризик сейчас проверим, уровень выставим. И все, запускаем. Запускаем. Все хорошо. Кстати, очень хорошо работает. Так, что еще у нас? Получается, здесь нужно пройти обкатку 1000, максимум 1500. В спокойных режимах не более 3000 оборотов на всех передачах. Городская езда, трасса, все поддерживается. То есть во всех режимах нужно обкатать мотор. И потом поменять масло. 140 тысяч, да, там вроде? Нет? Сколько? 190 что-то там. Куда ты? Поднять? Колеса оторвались что-то. Что? Да посмотреть полный привод крутится. Да, кстати, давай посмотрим. Ну давай расскажи, что дальше-то с машиной-то? Так, а что сейчас? Прокатимся, посмотрим, как коробка работает. Ага. Заменим масло. Там по подвеске есть, пружину надо поменять. Работает вроде, да? Да, едет. Здесь 2 колеса крутятся, А здесь ни одного. а здесь ни одного. Ну, работает, все хорошо, значит. Сейчас масло. Потом поменяем масло. Ага. Погоняете завтра, да? Гоняем, да. Развальчик. Меняем пружины, сделаем развальчик. Ну, Помню, вроде бы ничего больше здесь не планировали делать. Потом посмотрю по записи. И будем выдавать. Да. Все? Думаю, да. В принципе, на сегодня. Все, всем пока. Удачи. Всё. Всем пока. Ром, пока. Что-то там возится все, блядь, шумит.